Сегодня я прошу особого внимания всех пап и мам, потому что речь пойдет о здоровье ваших детей. Ну и для взрослых мы приготовили много интересной и полезной информации. Оставайтесь с нами. Дивіться сегодня у програмі. Чому дитина починає заїкуватися? Анімалотерапія чим може допомогти в лікуванні собака? Чому після спілкування з дельфінами заїкання може минутися? Новинки медицини, навіщо зберігати стовбурові клітини? Як доглядати за зоною декольте? Як лікувати фурункульоз? Сухофрукти можуть бути небезпечними, як їх правильно обирати. А також продовження спецпроекту я вагітна. внимание на тех, кто хорошо говорит. Красноречие – это сильный козырь в борьбе за место под солнцем. Заикание – одно из самых распространенных расстройств речи. Затрудняя общение, оно формирует такие черты характера, как робость, зависимость от окружающих, неуверенность в своих силах. Заикание обычно начинается в раннем детстве и при отсутствии лечения сохраняется на долгие годы. Нашему сегодняшнему герою четыре с половиной года. Внимание на экран. Ось так два роки тому Дмитро грався на диване. Раптом він потягнувся за улюбленою іграшкою і упав на підлогу. В результаті падіння Дмитрик зламав ключицю. Від сильного переляку Дмитро три доби не вставав з ліжка і зовсім не розмовляв. З часом він почав потроху говорити, але мати Олена помітила в сина дефекти мовлення. Я звернула увагу, то дитина плохо розмовляє. Спочатку це були якісь слова віддільні, на согласну букву, в основному, за... при... ну, припинання були. Затем они стали и і нагласною, і стали посередні слова, і повністю словом сказати не могли. Мати звернулася за допомогою до фахівців. Регулярні заняття з невропатологом і логопедом позитивних результатів не дали. А, -а по-англійськи буде а, -а по-англійськи еманки. По мере взросления ребенок говорит все больше и больше, и все больше и больше понимает, что он не такой, как все. Переживания по поводу своей неполноценности с годами становятся все более мучительными. Поэтому при лечении заикания существует неукоснительное правило, как и вообще во всей медицине. Лечение нужно начинать как можно раньше. Что мы сейчас и сделаем. Встречайте Елена Иванова и ее сын Дима. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Елена. Расскажите, Здравствуйте, Дима. насколько сильно у Димы проявляется заикание? Ну, сейчас не так сильно, как это было сначала. После травмы, после нашей. Сейчас мы ну, занимались у логопеда, занимались и занимаемся дома. Елена, скажите, заикание как-то влияет на общение Димы со сверстниками? Да, детки смеются с него, это. Он плачет иногда. Это ну, неприятно. Заикающимся детям свойственно двигательная возбудимость и повышенное беспокойство, поэтому их часто ставят на учет к психиатру. Родители против этого. Давайте разберемся. Нужен ли заикающимся ребенку психиатр? Поможет нам в этом наш эксперт, психолог Валерия Кукса. Встречайте. Здравствуйте, Валерия. Сразу. Ну вопрос в лоб. Нужен ли такому ребенку психиатр? Если мы рассматриваем заикание как особенность ребенка, то надо на нее посмотреть, как что это за заикание, и в соответствии с этого мы смотрим, к какому специалисту следует обратиться. Вот нашему если нашему диме нужен психиатр. нашему диме, если учесть его случай причину, после которой появилось заикание, то и время уже, которое прошло, то лучше обращаться к детским специалистам, детским психологам. а чем может помочь? Псих... Психиатр, ребенок. В зависимости от того, какая, какого типа заикания, оно может требовать медикаментозного сопровождения или нет. Потому что именно психиатр или психоневролог, он назначает медикаментозное сопровождение. Валерия, а что вы думаете по поводу таких альтернативных методов, как анималотерапия? Да, очень прекрасный альтернативный метод. То есть это, если сказать обычным языком, это общение ребенка с животными. Дима, есть... у тебя есть дома животные? У, у, меня, у меня есть два животного. Какие? Расскажи. нам. У, у меня есть... Киска живая, ее зовут Зузуфина, она беленькая. А у меня есть еще бобер, хомячок. Но у нас в студии есть собака-психотерапевт Бася и ее хозяйка Алена. И мы можем прямо сейчас проверить, как тебе подойдет общение с собаками. Дима, ты любишь собак? Да. Молодец, потому что Бася тоже очень любит детей. Алена, я прошу вас пройти к нам, чтобы Дима и собака могли пообщаться непосредственно. Алена, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, почему вы считаете, что Бася может лечить взрослых и особенно детей? У Баси очень положительная энергетика. И только ее присутствие в помещении, мне кажется, очень как бы дарит много положительных и радостных эмоций и взрослым, и детям. Мы можем Диму познакомить с собакой поближе, чтобы Конечно. они так пообщались более? Ой, она его не укусит? Нет, да, не он укусит. Она у нас взрослых. очень добрая и любит деток. Общение с детьми вообще происходит в игровой форме. И вот что касается Димы, он может учиться давать ей команды, тем самым преодолевая как бы себя, учиться правильно говорить, и когда ребенок хочет... Какую команду он может ей подать сейчас? Вот сейчас прямо. Ну, может попробовать попросить и лапку. Старайся, сядь возле нее и скажи. Спасибо". Садись, садись. Дай лапу. Вот. Ой, как замечательно. Валерия, а как такое общение может помочь ребенку? Вот сейчас мы видим такую форму работы, которая условно называется встреча ребенка с собакой. Это отдельная форма работы. Даже вот сама ситуация встречи, первого контакта, она имеет достаточно глубокое терапевтическое значение. В Девочка. данном случае это ребенка очень раскрепощает, расслабляет, приближает к чему-то такому вот неизведанному, незнакомому, хотя собаки нам знакомы, но тем не менее очень многие дети испытывают определенный барьер, чтобы подойти и погладить. Далее, вот смотрите слюни, запах, это тоже является таким моментом, который, если ребенок это как бы может преодолеть и не обратить на это внимание, то тоже его больше раскрывает. Помогает ли анималотерапия в лечении заикания? Мы узнаем об этом опытным путем. Как? Дождитесь всего через пару минут. А пока поговорим о красоте. Шкира у зоні декольте дуже нежная, тож потребует деликатного догляду. Спочатку ее очищують молочком. Потім масажними рухами наносять ніжний пілінг. Після очищення шкіри пілінгом ми наносимо активну ампулу з екстрактом червоної ікри. Активний концентрат або ампула обов'язково наноситься перед нанесенням маски. Для догляду за цією привабливою частиною жіночого тіла часто використовують маску на основі морських водоростей. Порошкоподібну основу змішують з теплою водою і наносять товстим шаром на всю зону декольте і груди. Поступово вона застигає. За 20 хвилин маску знімають. Ця процедура має ліфтинговий ефект. А ось так виглядає колагенова маска. Колаген спеціально висушений, називається ліофілізований. Він при нанесенні на шкіру активується розчином, який теж містить активні інгредієнти. Цю маску прикладають на зону декольте і груди. Потім пензликом наносять рідину, яка зволожує колаген, і він починає взаємодіяти зі шкірою. Маска повинна щільно прилягати, щоб між нею і шкірою не було бульбашок повітря. За 20 хвилин така маска тонізує шкіру та надає їй пружності. Женская красота, увы, не вечная. У каждой женщины наступает такой момент, когда она начинает замечать какие-то изменения в своей внешности. Чтобы всегда выглядеть молодо и красиво, нужно ухаживать не только за лицом, но и за зоной декольте. И как же за ней ухаживать, чтобы она оставалась всегда привлекательной? Уход включает несколько этапов. Первый – это очищение. Для очищения зоны декольте я советую всего лишь раз в неделю использовать мягкий очищающий скраб. Если у вас такого не имеется, можно использовать обыкновенную морскую соль. Следующий этап – тонизирующий. Тонизирующее влияние на кожу декольте оказывают ежедневные умывания холодной водой. Можете использовать вместо холодной воды обычные кубики льда. Следующий этап – подтягивающий. Подтягивающий эффект оказывают компрессы. Как сделать правильно такой компресс? Вы делаете делаете отвар ромашки. Я надеюсь, все знают, как сделать этот отвар. Затем берете махровое полотенце, которое у вас уже дома использованное, мочите его в этом отваре и прикладываете на зону декольте. Кстати, хочу отметить, что такой компресс лучше всего делать утром. И, конечно, самый важный этап – это питание кожи. И сейчас я вам предложу несколько питательных масок. Итак, маска для сухой и чувствительной кожи. Для этого вам понадобится мякоть одного банана – яичный желток и 2 столовых ложки творога. Все это вы смешиваете вместе в одной посудине. Если у вас есть дома миксер и вам лень мешать самостоятельно, можете сделать это миксером. Такую масочку вы наносите на зону декольте и она у вас там лежит ровно 20 минут. После этого вы ее смываете. Вот у нас получилась такая прекрасная кашица. Могу предложить вам еще одну очень эффектную маску. Это протертый на терке один огурец. И добавляете сюда на глазик вот одну большую капельку меда. Перемешиваете и наносите эту маску на зону декольте на 10 минут. Затем смываете, и кожа у вас становится мягкой и бархатистой. И все-таки хочу сказать, что увядание женщины в первую очередь заметно по рукам, шее и коже декольте. Желаю вам оставаться всегда ухоженными, красивыми и молодыми до глубокой старости. А мы возвращаемся к основной теме. Дивіться далі у програмі, чи допомагає анімалотерапія дитині із заїкування? Основні логопедичні заняття для розвитку мови дитини. Управи, які має знати кожна мама, як діють стовбурові клітини і чи можна вилікуватися за допомогою чужих стовбурових клітин. Фурункульоз – проблема імунної системи. Сухофрукти можуть бути небезпечними, як їх правильно обирати. А також продовження спецпроєкту Я вагітна. Мы продолжаем наш разговор о заикании. У нас в студии в гостях Дима, который заикается с двух лет, и его мама Елена. Мы пытаемся разобраться в том, как помочь Диме с его, в его проблеме. Валерия, скажите, все-таки анималотерапия это довольно метод экзотичного лечения заикания. Многие, многие наши зрители сочтут его для себя не очень подходящим. Они решат, что лечение психиатра все-таки более традиционное, более привычное. Как их нам переубедить? В данном случае мы говорим о заикании, которое научным языком мы его называем невротическим, которое возникло вследствие определенной психической травмы. То есть у ребенка был перелом, ему было больно, и на фоне этого он стал заикаться. Когда заикание у ребенка невротическое, нам ни в коем случае в процессе сопровождения дальнейшего ребенка мы не должны фиксировать его на этой особенности. Для того, чтобы на фоне такого гармоничного внутреннего состояния, эмоционального, радостного, которые дают занятия с собакой, которые дают, что очень важно, мама, занятия с детьми игровые занятия, игры, свобод, то есть свободная среда, где ребенок может чувствовать себя естественно и определенно, например, те же игровые занятия с логопедом. Вот эти вот как бы среды дают возможность ребенку, да, дают возможность ребенку животные, кроме собаки, могут еще использоваться в анималотерапии? У нашего Дима есть кошка и хомячок, они подходят? И кошка, и хомячок, и собака, и логопед. Шатка, и дельфин, и, и бобер, и кто угодно может использоваться для того, чтобы вызвать у ребенка позитивную реакцию, позитивный эмоции, фон. То есть надо создать фон, когда ребенок вот именно находится в хорошем расположении духа, в настроении. У меня вот вопрос к маме Димы. Я знаю, что вы ходили на дельфинотерапию. Был эффект да, от такого да. лечения? Это было очень замечательно, Диме очень понравилось. И мы оттуда в... выехали, уже в машине ехали. Он попросился позвонить бабушке. И он стал ей рассказывать, как это все было, и какие они. И он не заикался. Ванелия, в чем эффект гельфинотерапии? Как и любой другой анималотерапии, это обмен э, ребенка и животного энергией. То есть, как правило, это животное дает ту энергию, которая еще мало изучена, и эта энергия благотворно влияет на э, и физическое, и психологическое состояние ребенка. Ну что ж, я благодарю вас, Валерия Васильевна, за такую чудесную анималотерапию с помощью собаки Баси. Но справочные лекари не верят словам, поэтому мы решили отправить нашего Диму для анималотерапии в киевский дельфинарий. Давайте посмотрим, что получилось.